Всем огромный привет! Сегодня буду делать из вот этой кучи веток оригинальную красивую вазу. Мне понадобятся ветки различного диаметра сечений и вот такие вот немножечко искривленные. И даже чем больше будет кривизна веток, тем лучше. Тем будет проще формировать изгиб вазы. Подобную вазу я видела в одном из интерьерных журналов. Мне понравилась сама идея, и я решила ее повторить. Благо веток у нас в сарае полным-полно. Обрезаю ненужные мне сучки и стараюсь обрезать их как можно ближе к стволу ветки. Снимаю кору с веток. Ветки у меня уже сухие, это фруктовые деревья, яблони и груша. Снимается кора достаточно сложно, и снимаю я простым обыкновенным кухонным ножом, который, в принципе, у нас уже даже не используется и на кухне. В этом случае я боюсь использовать какой-нибудь резак, потому что резаки, они достаточно острые, и очень сложно уловить ту грань, где заканчивается кора, и начинается уже основная, как бы сказать, древесина. Немножко зачищаю еще ножом остатки коры, чтобы как можно больше оголить основной ствол. И при помощи наждачки со средним зерном я уже окончательно избавляюсь от остатков коры и шлифую ствол веточек до гладкости. Веточки получаются сами по себе красивые, неровные. Мне нравится очень, что остаются такие выразительная структура сучков. Но то, что мне сейчас не очень нравится, то, что они имеют неоднородный оттенок и имеют какой-то такой выраженный коричневатый оттенок. Я хочу их немножко выбелить. Для этой цели я буду использовать обыкновенную белизну в нерастворенном виде. Наливаю ее в тазик и погружаю туда веточки где-то на полчаса, чтобы древесина полностью не разбрякла. Посмотрите, как уже проявились те места, которые мне не нравятся. Прошло полчаса, ветки потемнели, но я также вижу, что и немножечко окрасилась вода, значит, все-таки процесс какой-то пошел. Достаю ветки из воды и, не смывая отбеливатель, отправляю их сушиться на яркое солнце на 2 суток. Для дна вазы я буду использовать фанеру 10. Конечно, хотелось бы, чтобы это был спил дерева, но у меня не нашлось необходимого мне диаметра бревна. Шлифую фанеру с 2 сторон 240 наждачкой. Вырезаю круг диаметром 10 сантиметров. Зашлифовываю мелкие сколы по краям. И так как я довольно-таки неопытный пильщик, то у меня круг получился довольно-таки неровный. И поэтому при помощи все той же шлифовальной машинки я выравниваю круг. В оригинальной вазе внутри стоит стеклянная колба. Я долго не могла найти, чем бы мне ее заменить. И как-то в строительном магазине в отделе с посудой на скидках обнаружила вот такую банку для специй, у которой отсутствовала крышка, ее продавали как брак за $1. Радости моей, конечно же, не было предела, ведь эта колба один в один, как в оригинальной вазе. Ее размеры в диаметре она 9,5 сантиметров и высота у нее 13 сантиметров. Ну и напрямую работать с колбой очень опасно, в плане том, что я очень дорожу этой колбой, прям как зеницей ока. Поэтому я хочу из газеты сделать муляж. Заворачиваю колбу в газеты, газеты приминаю и фиксирую их скотчем. Верхний край оставляю открытым для того, чтобы извлечь колбу. И полностью заматываю газеты скотчем, чтобы придать муляжу форму вазы. На оболочку муляжа у меня ушло 3 газеты малого формата. Если кому-то известен способ, как можно сделать муляж проще, делитесь им. Извлекаю колбу из муляжа и образовавшуюся пустоту заполняю тоже газетами. В
При помощи того же скотча фиксирую газеты, которыми заполнила пустоту. Пытаюсь придать своему самодельному муляжу вазы более-менее правильную форму овала с усеченным дном. Помещаю муляж в простой полиэтиленовый пакет и сверху оставшийся хвостик фиксирую резинкой. Ну и, пожалуй, вот эти вот уголки, которые остались у пакета, я их тоже зафиксирую скотчем, чтобы они мне не мешали в работе. Вот такой вот газетный муляж, отдаленно напоминающий форму моей колбы, у меня получился. Приклеиваю ко дну полоску двухстороннего скотча, снимаю защитную пленку и дно к дну, так сказать, приклеиваю муляж. Прорезаю в пакете небольшую дырочку, чтобы спустить воздух. И низ я еще более жестко стянула скотчем, чтобы основание муляжа и деревянного дна совпадали. Ваза будет у меня асимметричная. Одна сторона будет выше, вторая ниже. И будут они встречаться по нисходящей. Закреплю сначала вот эти вот две палочки. Они у меня будут служить ориентиром. И уже дальше буду смотреть и от них отталкиваться и формировать уже остальную форму вазы. Для того, чтобы ветка прилегла плотно к основанию вазы и хорошо держалась, мне нужно будет убрать вот этот вот уголочек. Ну, примерно вот так вот она ляжет и будет держаться уже более плотно. Немного уменьшаю длину ветки. А образовавшийся после обрезки ровный острый край закругляю крупной наждачкой. Обильно наношу клей, прикладываю к основанию и фиксирую руками до полного затвердения клея. Приклеила 4 основные ветки, длина которых будет формировать верхний срез вазы. Ветки я подбираю друг к другу, но стараюсь приклеивать так, чтобы общий вид композиции не выглядел геометрически правильно выверенным. Стараюсь располагать их примерно так, как если бы они росли в природе. Заполняю пространство между основными ветками веточками различной длины и толщины. Приклеиваю их под разным углом к основанию вазы и друг к другу. Каждую последующую ветку приклеиваю к предыдущей, то есть стараюсь сделать так, чтобы каждая ветка имела основание как минимум в 2 местах. От этого будет зависеть прочность и стабильность вазы. Подбираю веточки таким образом, чтобы в итоге получилась овальная форма вазы. Вынимаю муляж из вазы, снимаю резинку, срезаю лишние края пакета, чтобы он мне не мешал. Аккуратно прорезаю сверху скотч и извлекаю все газеты. Пакет, естественно, не извлекся, потому что в некоторых местах он приклеился к каркасу вазы. Больше всего пакет приклеился по дну, но он легко и аккуратно срезается. Вот поэтому я и сделала такую сложную многослойную конструкцию, чтобы можно было поэтапно удалять муляж. Сначала вынять бумагу, заклеенную скотчем, а потом легко и просто отделить пакет от каркаса вазы. Защищаю древесину бесцветным матовым акриловым лаком. Чтобы лак не дал потеков и после высыхания не образовалось белесых оттенков и пятен, я наношу лак полусухой кисточкой очень тонким слоем. Под воздействием лака ветки немного темнеют и остатки коры проявляются тоже более темным цветом. Но после высыхания лака этот эффект исчезнет. Тщательно прорабатываю все поверхности, как снаружи, так и внутри. Не забываю прокрасить дно и оставляю вазу на несколько часов до полного высыхания.
Вот так выглядит та ваза, которую я копирую в оригинале, то есть это ее уже завершенный вид. Но мне не нравятся некоторые моменты, которые я буду декорировать. На места соединений, там где виден клей и даже там где он не виден, наношу клей для потали. Наношу клей кисточкой с жесткой щетиной неравномерно, так чтобы поталь легла рваными мазками. Прокрашиваю также с внешней стороны по срезу дна, там где виден клей и где просвечивают срезы фанеры. Наношу поталь мягкой кисточкой, а снимаю уже очень жестким ворсом, для того, чтобы образовались потертости, неровности и получился рваный край. Выбирала из 3 цветов потали: золото, серебро и медь. Остановилась на меди. Мне кажется, она сюда подходит лучше всего. С ней ваза получается более эффектной и яркой. После удаления остатков потали ваза приобретает завершенный вид. Вставляю в нее колбу, наливаю воду и ставлю букет цветов. Вот такая, не побоюсь этого слова, шикарная ваза у меня получилась. В ней очень красиво смотрятся объемные букеты. Я поставила в вазу букет из вьющихся роз, и за счет асимметричного среза верха он прекрасно держит форму. Я очень довольна результатом и процессом работы. Друзья, желаю вам всех креативных идей. Не забывайте подписываться на наш канал и оценивать видео. Всем пока, до новых идей и их воплощения.